Вот такая красотища. Вот еще один наш шедевр. Это камин. Так, что я тут делала? Значит, камин Наташа склеивала из коробков, из ящиков. Цифры я нарисовала из картона. Огонь я рисовала. Вот такой вот в камине мы придумали. Кирпичики рисовала. Кристинка тут цементировала между кирпичами. Кристина разрисовывала. Вот так получилось у нас. А здесь сверху картона вырезали мы вот такие кирпичики и наклеивали. Губкой раскрашивали. Сначала хотели эти дырки заклеить, а потом я говорю, давайте оставим, там сделаем огонечки. Но я вам сейчас покажу, как получится все это дело. Вот так. Здесь у нас еще будут стоять свечки. Это я сделала из картона для папок. Для бумаг и для папок вот такая картонная была штучка, и мы придумали вот так сделать. Короче, сапожки повесили. Такая красотища. Вот такая красота. Надпись. Шарики. Красиво, да, Кристина, получилось? Да, очень. Вот такие звездочки. Наш камин. Там огонечки тоже внутри видно. Вот такие носочки тут. Так, часики. Тоже хорошо смотрятся, да? Да, только кривые. Куранты. Криво боюсь? Были бы ровные, бумага. А, бумага. Так, тут будет, ой, гореть елочка. Такая красота. Это я зацепила скатерть. Трон Деду Морозу сделали. Стульчик с кухни. Ну и вот так. Ну-ка, включи свет, Кристина. О, вот такой наш зал. Ух. Ну, нормально. И елочка тут еще. Да красиво. Вот так.